Переглядаючи ваші вистави, в мене виникло таке питання: Все ж таки, що це? Це театралізоване дійство з елементами танцю? Чи все ж таки це мистецтво танцю у такій драматичній театралізованій обгорці? Розтолкуйте, будь ласка. Ну, от, раз в тому-то що розділення одного і Опять же, якщо ну, спектакль це такий живий організм. Да? И вот, вот здесь у него руки, здесь у него ноги. И там, и здесь ему нужно пройтись, а здесь ему нужно поговорить. И от, от, от смысла, все зависит от смысла. То есть что мы хотим сказать? Мы выбираем способ действия. Да? Какой для нас, вот в данном случае, то, то ли это текст, то ли это чистое движение, то ли это как актерский этюд, что-то такое, просто действие. Да? И, ну, ну, понятное дело, что где-то где можно, конечно обойтись где-то просто, вообще, без ничего, да, актерским действием. В а, след... другой раз можно обос... обойтись чисто танцем, но так как мы с Юлей именно вот, ну, постоянно находимся в таком очень тесном диалоге, мы сами, мы мало того, что мы придумываем, да, как бы, ну, это абсолютно авторский театр, это там, разработка сюжета, все-все-все, структуры, то есть мы не берем какую-то ну, литературу, такую уже да, структурированное что-то, да. и так как мы это все рождаем вот вместе в диалоге, да, оно тут же получается так, что вот оно существует где-то вот даже не на грани, оно вбирает в себя и то и другое, да, и мы договариваемся, где где тут вот здесь будет сильнее, если здесь будет танец. Я разговариваю еще и с собой, то есть сейчас я чувствую, что вот э, мне интересно разбираться вот с этой темой, да. Вот сейчас мы взяли тему отношений, тему любви, но э, захотели взглянуть на нее немного с другой стороны, да. Не то, что так есть вот такая, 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 и вот так вот все происходит, да. А, а мы решили э, разобраться, да, а почему, например, есть проблема, Почему там я не знаю э, все прекрасные романтические фильмы там не знаю заканчиваются свадьбой, а после свадьбы что ад? или что там происходит. Ну, я, конечно, сейчас утрирую сильно, да, но, в принципе, вот что, что происходит между людьми, когда заканчивается там вот этот конфетно-букетный период, да, и как они друг к другу пристраиваются, почему не получается иногда, почему возникают там конфликты, непонимания, да, и как из этого, как из этого можно выходить. Ну, вот мы как бы с этим разбираемся. И, в общем-то, каждый спектакль – это какая-то такая вот Большая тема, в которую мы так погружаемся, находим для себя какую-то там вот определённый выход, да? Ну вот как верней путь. Там да? и потом мы это проговариваем. Над вестами, над вестами у вас працюють абсолютно різні люди. Тобто це і режисер, і велика роль приділяється хореографу, акторам. Тобто у вас такий творчий напрямок. І роль кожного з цих учасників, вона однакова? Вот да. Да, потому что, ну, я же опять говорю, что вот мы с Юлей совершенно равноценно работаем вот как так, стараемся как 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 такой один один организм, да, вот в этом смысле, что мы все проговариваем, все координируем, там потом мы это все приносим актерам, да иногда то, что мы для себя придумали прекрасную реальность, вернее, прекрасную иллюзию, которая сталкивается с реальностью вот этих людей, которые, да, которые танцуют, которые говорят, а вдруг у них возникает там их какие-то внутренние конфликты, и приходится, вот оно как бы вот... Это, в этом есть какой-то кайф особенный, потому что так именно оно рождается. То есть через какие-то, может быть, там преграды, перетекания. Вот Актеры добавляют что-то, что-то нам приходится убирать, что-то новое приходит. Вот, то есть и актеры очень тоже важны. Яким должен быть артист у вашем театре? То mm -hmm. есть это актер, танцорник, или все, ж таки касается какая-то универсальная э, у искусстве? Так получается, что мы нам проще иногда брать танцоров, работать с ними, да, там с речью по актерски и как бы из них как бы какие-то актерские вот вытягивать данные, да, чем актеров учить хореографии. Но вот, конечно, в этом большая сложность, что для нас нужен человек, который может и то, и это все. Такой, да, мы универсал. Знаем. Да, и танцевать, и петь, и, и стихи рассказывать. А как ваши такие творческие эксперименты с прямая публика? Да по-разному. Всегда есть те, кто те, кто не понимает, те, кто против, кому, кому кажется, что это все совсем не то так не должно быть и те кто ну готов это любить видеть для харьковской публики ось поєднання саме танцю та театру насколько это интересно адже это действительно такое новаторство мне кажется вот там, сейчас это потихонечку начинает как-то ну прорастать что ли вот даже не могу другого слова подобрать три года где-то назад когда мы начинали да это конечно было более так как-то ну, с, с опаской так а что это такое танцевальный а что такое контемпори да и, и как-то вот очень было как-то объясняли постоянно объясняли что это такое что мы тут делаем, почему именно так то есть, ну, как бы, это движение начинает как бы расти, расти, расти потихонечку. И, соответственно, как бы люди это все больше принимают, не смотрят на это. «О, Боже, что это? Что они делают? Почему они так двигаются странно?» я вам дякую, що ви завітали до нас у гості. Я бажаю вам нових успіхів у творчості, а також цікавих нових експериментів. Я гадаю, що ми почуємо та побачимо від від вас е, дуже багато всього цікавого. Сподіваюсь, що для наших глядачів таке знайомство було по справжньому цікавим. Дякую, що ви з нами. Не перемикайте. Золоті істини та слова, що мають значення у нашій постійній рубриці Мотиватори. Запам'ятайте ці афоризми, адже вони можуть стати для вас життєвим кредо. Читання допомагає людині бути обізнаною, бесіда винахідливою, а звичка записувати точною. впевненість у собі це половина перемоги. Добре триматись за руки. Через контакт, аську, квіп цього не зробиш. Щастя складається з дрібниць. Потрібно лише навчитись звертати на них увагу. У нас на сьогодні все. Настав час прощатися. Будемо чекати на вас наступної середи, о 16.30. Ви отримаєте багато інформації, знайомств та гарний настрій! З вами була програма Молодіжний портал і я, Катерина Тригуб. Ви знаєте, з нами завжди цікаво, Па-па!